Доброго дня, друзья! Вы на канале Project A. С вами Даниил, как всегда, и это свеженький выпуск новостей, где вы узнаете всю самую интересную информацию из мира блокчейн и GameFi. Напоминаю, что новостные ролики теперь выходят каждую неделю, и чтобы не терять меня из виду, подпишись на канал, нажми на колокольчик и обязательно оставляй комментарий в поддержку. Ну, чтобы трафику нагнать, сам знаешь. Эта неделя отличилась на ряд хороших и не очень новостей на такие темы, как плагиат в сфере NFT, грядущее масштабное обновление Origin в Axie Infinity, перспективы оплаты такси криптовалютой и еще многое другое. А прежде чем начать, не забудь заглянуть к нам в телеграм-канал, где найдется еще немало полезной информации и, конечно же, там ты сможешь следить за всеми анонсами текущей недели. Поехали! CryptoPay уже близок? Uber рассматривает возможность оплаты поездок в такси криптовалютой. Недалек тот час, когда вместо привычных разговоров с таксистами о нелегкой жизни, можно будет узнать самые актуальные курсы битка и эфира, а также обсудить рынок в целом. Ведь, как мы знаем, нет более осведомленных людей, чем работники такси. Причем, неважно в какой сфере. Они всегда с удовольствием обсудят с вами все от миграции улиток до теории расширения вселенной. Владелец сети такси Дара Хасваршахи сообщил, что компания открыта для возможности использования криптовалют в качестве платежного средства. Владелец сети Мобил также не остался в стороне и ответил, что при наличии спроса и официального разрешения использования крипты на территории РФ, они рассмотрят данную опцию, что может случиться уже очень скоро, ввиду последней новости от правительства России. А именно, да, правительство наконец-то утвердило план Минфина по регулированию криптовалют. Ведомство предлагает использовать российские банки для продажи крипты, идентифицировать владельцев криптокошельков, а также принятие других мер по регулированию. Минфин и ЦБ должны подготовить совместный законопроект к 18 февраля 2022 года. Напомним, что 6 февраля The Bell сообщил, что правительство рассчитывает собирать на крипторынке до 1 триллиона рублей налогов в год. Также первый зампред Комитета Госдумы по безопасности и противодействию коррупции Андрей Луговой после ознакомления с концепцией Минфина заявил, что ее принятие станет прорывом для России. По словам Лугового, жители страны смогут покупать, продавать и использоваться криптовалютой на территории страны. В целом, новость невероятно положительная. YouTube раскрыл часть информации по поводу NFT. Одна из потенциальных идей — это предоставление возможности совместного просмотра видео в метавселенной. YouTube также уделяет приоритетное внимание элементу движения Web3, который описывает общие виртуальные миры, где люди обычно взаимодействуют через аватары. На самом деле, такая заинтересованность влечет за собой огромный поток аудитории в тему NFT, что, конечно, крайне благоприятно скажется на всей сфере. В качестве примера возможного использования технологии, директор Нил Мохан назвал верифицируемое владение уникальными видео, фотографиями и другими произведениями. Так что держим кулачки и садимся в режим ожидания светлого будущего. И еще немного о NFT. Был приобретен лот CryptoPunk под номером 5822. Это редкий NFT-панк инопланетянин, их существует всего 9. Также на его редкость влияет, что он в бандане, а NFT с таким атрибутом есть только 333. Приобрел его Дипакт Хаплиял, SEO компании Chain, которая занимается обслуживанием крипторынка, и покупка обошлась ему 8000 эфира, что около 23,7 миллиона долларов. Предыдущим самым дорогим NFT в коллекции CryptoPunk был токен 7523. Его продали на аукционе Sotheby's в июне 2021 года за 2501 эфира, или примерно за 7,4 миллиона долларов. Если кто не в курсе, CryptoPunk — это такие картинки с изображением лица, нарисованные в специфическом формате Digital Art. Они появились несколько лет назад, и первое время их раздавали бесплатно. Однако, в какой-то момент люди увидели, что у криптопанков есть разные характеристики, повторяющиеся чаще или реже. И так зародилась идея коллекционирования. Теперь стоимость таких картинок варьируется от 200 тысяч долларов и выше, так что советую не щелкать клювом, смотреть наши видосики и подписываться на Telegram, чтобы следить за всеми новостями и не упустить подобную возможность в будущем. NFT Marketplace Cent приостановил большинство транзакций из-за наплыва фейков и плагиата. Администрация сервиса, по словам господина Хеджази, перестала справляться с лавиной цифровых товаров вне правового поля. Цитирую: «Каждый раз, когда мы блокировали один лот, возникал другой или даже 3. Также, пару недель назад крупнейший NFT Marketplace OpenSea сообщил, что более 80% токенов, сгенерированных с помощью ее бесплатного инструментария, оказались связаны с плагиатом, коллекциями подделок и спамом. По
попытках отреагировать на многочисленные жалобы художников и фотографов, платформа решила ограничить работу этого инструмента, но столкнулась с активным противодействием общественности. По мнению господина Хиджази, эта проблема для Web3 носит фундаментальный характер, и для ее преодоления на начальных этапах, возможно, придется задействовать противоречащие самой идее централизованные инструменты. Правда, пока непонятно, о чем конкретно идет речь. Топовая игра компании Gala Games, Town Star, которая успешно работает уже более года, выкатила обновление. Теперь с самого начала игры будет доступен склад, что позволит игрокам сократить время, необходимое для создания успешной рабочей фермы. Ведь одна из главных целей в игре Town Star — это как можно быстрее добраться до производства бензина. Ну а если цель не будет достигнута, то спустя несколько часов игры вы будете признаны банкротом и придется начинать все с нуля. В то время как на постройку склада нужно потратить около 10 тысяч игровых долларов, теперь новым игрокам станет куда легче развиваться. Все ресурсы, начиная от самых обычных, заканчивая товарами высокого качества, должны находиться в специальном здании для хранения. Ну а если для ресурсов и товаров нет места для хранения, они будут попросту взрываться у вас на ферме. Не самое приятное зрелище с учетом того, что вы потратили на их добычу и производство свои силы и время. Так что респект разрабам за облегчение в начинаниях всех любителей выращивать помидоры и пшеницу, а мы двигаемся дальше. Animoca Brands запускает сейл сундуков Tower Chest на блокчейне Polygon через Crazy Defense Heroes. Сначала распродажа была запланирована на 10 февраля 2022 года, но пользователи потребовали получения своих токенов Tower еще до начала продаж сундуков. В общем-то, поэтому разработчики перенесли начало продаж на 14 февраля 2022, чтобы все успели и токены получить, и сундуками закупиться. Кто не успел закупиться, унывать тоже не стоит, потому что 15 февраля выставлена вторая партия сундуков. Конец распродажи состоится спустя 72 часа после старта второй партии. Таким образом, все оставшиеся сундуки, которые не попали в добрые руки, а может и не совсем добрые, в общем, будут попросту сожжены. Можно будет приобрести не больше 3 золотых сундуков, 10 серебряных или 30 бронзовых сундуков за одну транзакцию. Доплата будет производиться токенами Tower и только на Polygon. Так что если ждали, спешите приобрести. Угадайте, у кого будет новенький интерфейс, обновленная игровая механика, топовая графика и крутые спецэффекты, а также новые сюжетные линии. Правильно, у Axie Infinity Origin. Если кто не смотрел обзор на игру, обязательно посмотрите, на канале у нас есть. Как мы ранее уже говорили, в серии Origin добавили 3 бесплатных Axie уже на старте игры, что должно привлечь еще больше пользователей и дать возможность разобраться с экономикой до внесения собственных средств. Вскоре планируется запуск в массы альфа-версии, где помимо игрового процесса будет проходить тестирование, и, отталкиваясь от того, как оно пройдет, разработчики обещают перевести заработанные SLP из Battle версия 2 в Origin в течение нулевого сезона, и собственно, если удастся это сделать, то Battles версии 2 после этого закроют. Но если не удастся, то на крайнем случае Battles версии 2 будет работать некоторое время параллельно, пока все не будет готово к переходу. Из особенностей в Origin ваш Axie будет совершать атаки сразу после розыгрыша карт. Также использованные энергии и карты не будут больше накапливаться за ходы во время боя, как это было раньше. Теперь у игроков будет меньше желания пропускать ход и не использовать свои ресурсы. Также появятся новые карты, которые будут относиться к глазам и ушам ваших аксей, что должно неплохо так бустануть метакомбинации. Исходя из игрового процесса на Battles V2, игроки могли использовать только 4 навыка аксиев, ну а в Origins вас ждет использование всех 6. Также из нового будут представлены усиления в виде рун и талисманов. Их использование на ваших аксиках дадут вам бафы, а первые руны и талисманы не будут иметь NFT ценности, но это только пока. Разработчики обещают сделать в будущем более мощные усиления, которые как раз таки будут на основе NFT. Обычные руны и талисманы можно будет создавать с помощью лунных осколков и SLP, и это будет один из первых механизмов сжигания, включенных в Origin. Также стоит сказать, что руны и талисманы каждого сезона будут удаляться из игры и не будут переходить в следующий сезон. Однако, устаревшие руны и талисманы можно будет распылить, чтобы получать ресурсы для крафта. Лунные осколки также будут сбрасывать каждый сезон, поэтому не забывайте их использовать. Ну и из самого приятного, конечно, по-моему, это отмена критических ударов в игре. Этот рандомный элемент довольно часто влиял на матчи и переворачивал все с ног на голову, что у некоторых вызывало лютый ор и порчу имущества в доме. Так что спасибо разрабам, что они приняли решение убрать рандомные криты в Origin, и взамен в игре будет представлена новая игровая механика — Ярость, которую аксики будут накапливать в ходе битвы.
И, пожалуй, последняя новость на сегодня. Это турнир в NFT Craft с большим призовым фондом в 25 тысяч USDT. Начало турнира состоится 13 февраля, а продолжительность его составит 2 недели. Также из новостей проекта стоит отметить то, что теперь каждое действие игроков в Netcraft будет фиксироваться на блокчейне Polygon, а характеристики гномов будут сохраняться. Проект представил новую систему апгрейда с очками навыков. Это значит, что теперь игроки могут улучшать своих гномов без вложений, и это хорошая новость. Теперь, добывая токен Radiant, каждый гном будет получать опыт. По достижению определенного количества опыта они будут получать очки навыков, благодаря которым можно будет повысить любую характеристику гнома. 1 очко умений плюс 1 к любой характеристике персонажа. В скором времени на нашем канале планируется что-то вроде обзора на NFT Craft, так что не пропусти. На этом все, друзья. Спасибо за просмотр. Не забывайте подписываться на наш канал, оставлять ваши рекомендации в виде комментариев и лайков, залетайте в тележку и, конечно же, до новых встреч. Пока.